А как ты оказался в Майами, во Флорида, Atlantic University? В моей жизни был период, когда я понимал, что мне, наверное, не хватает немного каких-то глубоких технических знаний, которые могли бы меня вывести на передовую, прям скажем, науки, да, для того, чтобы заниматься в том числе робототехникой, и бизнесом, конечно же, чтобы уметь самостоятельно продвигать свои стартапы, искать под них финансирование. И я провел, работу, которая заняла, наверное, примерно год по поиску университета, по тому, чтобы сдать все необходимые экзамены типа TOEFL, GRE, да, GMAT, для того, чтобы поступить. То есть я ездил в Москву в 3 утра, в снег, для того, чтобы сдать эти экзамены. И вот откликнулся университет, в котором мы сегодня находимся, Флорида Атлантик. Меня пригласил профессор, у которого есть своя лаборатория, для того, чтобы я мог заниматься здесь теми исследованиями, которые я уже начал делать в России. То есть это исследования по машинному обучению, по компьютерному зрению и применению этого в робототехнике. Это была длинная работа, потому что у меня была переписка, наверное, с 50 преподавателями до него. Я каждому из них рассказывал о том, кто я такой, что я делаю, показывал презентацию. Еще была сложность в том, что западные университеты открыты к тому, чтобы кто-то получал PhD образование, да, и под это много грантов здесь. Но у меня еще не была завершена степень магистра, и это было дополнительной сложностью на пути сюда, потому что пришлось найти человека, который был бы готов предоставить какие-то условия для того, чтобы именно магистр мог учиться здесь за счет лаборатории. Я хотела бы вернуться немножко снова назад, да, в Россию. Как происходила твоя учеба в университете? Вот обычно, всем известно, да, что для людей с ограниченными физическими возможностями в России приходится туго. Сложно перемещаться, транспорт не устроен и прочие другие вещи. Ты закончил университет. Каким образом? Более того, я в России еще много переезжал, сменил несколько школ, и я очень признателен своим родителям, потому что они никогда не опускали свои руки в том плане, чтобы дать мне образование, с которым я смог бы каким-то образом зарабатывать себе на жизнь. То есть мой диагноз был известен достаточно рано, примерно, когда мне был еще годик, наверное, и большое количество усилий отец и мать приложили к тому, чтобы у меня были, если не лучшие, то преподаватели, с которыми я мог находить общий язык, которые меня бы понимали хорошо, которые я понимал бы. Конечно, обучение в основном было надомное, то есть преподаватели, учителя приходили домой в квартиру несколько раз в неделю для того, чтобы объяснить тему, принять какие-то контрольные работы. Первым делом, конечно, был выучен английский язык, потому что английский является основой всего и в IT, и в науке, и где угодно. И класса уже примерно с 10-го, с 11-го, когда у меня появился компьютер, я плотно занялся, если не программированием, то в целом вхождением в мир IT, в графику, в администрирование, в операционные системы, в алгоритмы. Поэтому какая-то часть, значительная часть моего образования скорее относится к самообразованию, потому что с появлением интернета, с появлением представления о том, что происходит в мире, о том, что практически все можно выучить самому сегодня с помощью YouTube, бесплатных библиотек, каких-то открытых open source community. Вопрос образования сегодня больше вопрос, скорее, самодисциплины, чем денег или присутствия в каком-то месте. И желание и понимание, для чего тебе это образование нужно. Я прекрасно понимал, что образование – это то, что меня может привести к тому, чего мне хотелось. Это к участию в каких-то высокотехнологичных проектах, связанных либо с роботами, либо с космосом.
И поэтому в эту сторону я копал достаточно рано.